мне бы было, да, я бы машину-то попортил. Но у нас машина железная, а у него машина жестяная. У него был бы сейчас разворочен весь борт. А если бы еще не завернуло, вообще бы еще въехал в него. Непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений. Извини, брат, блядь. Заметил, когда его объехал. Знаешь, по-нормальному надо было вытащить.